В общем, заболела я. Купила вот аспирин с витамином С. Хорошая штука, шипучий. Его хорошо выздоравливаешь от всяких вирусов. Уже выпила. Вот. В общем, с работой вчера, которых вчера ездили, снова не сложилось. Это, конечно, долгая история, я не знаю, успели я за минуту ее рассказать. Ох, Господи. В общем, работа на кэтеринге. Глухое село. Документов не надо. Ничего не надо. Санитарной книжки тоже не надо. Платят 4000 злотых на человека. И берут до 18. В общем, все просто чудесно. Но только у меня такое впечатление, что это что-то не то. Как-то очень все гладенько и красивенько. И когда я сегодня ей написала этой барышне, что я заболела, она мне даже ничего не ответила. Это и правда заболела. Причем капитально. Я же не могу идти людей заражать и чихать в салаты. Если это, конечно, салаты. Потому что все это, когда мы проанализировали, еще даже с одной девушкой польской, она тоже мне там написала под моим постом, который я создала, чтобы найти какую-то помощь. Ну, какое-то жилье нужно, какое-то и работа. А вот она тоже сказала не едь. Кстати, это она мне сказала, что надо санитарные книжки. И тут я вспомнила, что когда я спросила у этой женщины, которая нашла нам типа работу. А еще она сказала, что не нужно санитарных книжек. А еще она говорит, поехали ко мне, кофе попьем. Ну, я же не езжу к чужим людям. Вот, потом что она еще такое говорила? Я говорю, ну мы сейчас зайдем еще в эту ведронку, купим воды. А она мне протягивает какую-то бутылку с водой, в которой четверть, 1/4 часть. Говорит, пей. Я говорю, нет, спасибо большое, мы пойдем купим свою воду. Пей, говорит. Потом Лиза сзади. Посадила нас в машину. Боже мой, говорит, я вас сейчас к себе повезу, потом я вас подвезу. А я дверь не закрываю в машине, вообще не знаю, зачем я села. И, короче говоря, ну, в общем, мы оттуда ушли, ноги унесли. И дома подумали и поняли, что что-то тут не так. Что совсем. Видите, я немножко такая некрасивая, потому что очень больная. Ой, горло болит, и все болит. Вот такая я. Похожа на какого-то, это как будто у меня синовал на голове и опухшее лицо. Ну, а что ты сделаешь? Больной человек. И что, я же не виновата, я же не пойду такая, даже если там все хорошо. Но я не думаю, что все хорошо. Боюсь, что мы туда уже бы и не вернулись вместе с дочкой. Да, печалька, конечно. Но видите, длинная получилась и сумбурная. Ну, не знаю, потому что я больная, потому что я очень расстроенная. До 2 часов ночи спать не могла. Собачка пришла. Кто там пришел? Я спать не могла, потому что я была в шоке. И такое прям предложение, ничего не надо. 4000 в месяц, все платят, отлично. Салатики режете, супчик разливаете. Ой, не знаю. Такое впечатление, что это была какая-то не очень хорошая вещь, честное слово. Я не могу, конечно, сказать. Но это было страшно. Дай бог, чтобы никто не попался. Не знаю, может, надо в полицию идти. Не знаю. Я не могу просто никуда идти, потому что я очень больна. Я ничего не соображаю, короче говоря. Надеюсь, никто не попадется. Может, в OLX пожаловаться. Я нашла их объявление в OLX. Она мне говорит, я этого человека не знаю. Я просто его нашла в этом, чтобы помочь людям, девочкам, которые у меня живут. Я его даже не знаю, чего она мне это говорила. Я у нее даже не спрашивала, знает она, его не знает. Вот. А потом дала мне смс. Она ему так и не дозвонилась, пока мы сидели. Потом она мне дала смс.
какой-то девушки другой. Уже не мужика этого, а девушки. И я когда нашла объявление, то там тоже была эта девушка, а мужика там вообще не было. То есть как где, в каком она интернете его нашла. То есть в объявлении его не было. В общем, тяжелый случай, конечно. Ну, что ты гавкаешь, пупса? Вот. Ну, в общем, потеряли мы работу. Высокооплачиваемую. Ну, ладно. Будем дальше искать. Что поделаешь? Бесплатный сыр или классный сыр только в мышеловке.